Муж решил нас бросить и уехать в другой город по делам. Терпеть не могу отношения на расстоянии. Я обычно первые дни держусь, а потом впадаю в некую депрессию. И чтобы не грустить, мне все время нужно себя чем-то занимать и придумывать какие-то дела. В декрете вроде и так дел достаточно, но иногда можно что-то делать физически, а мыслями думать совсем о другом и нагнетать себя всеми способами, но иногда вынуждают обстоятельства. Так что в планах в его отъезд привести в порядок весь дом, вплоть до внутрянки шкафов и ящиков. Вообще, когда человек рядом, можно с ним ругаться, и он тебя может бесить, но как только он уезжает, все, отношения меняются резко, и начинаешь скучать. Делитесь, скучаете ли по мужьям или мечтаете куда-нибудь сбагрить ненадолго?